У мене питання до Олени. Олени, скажіть, ви як представник партії регіон, як людина, яка зараз сьогодні були в залі і вчора. Що взагалі? От як, як бути далі? Зараз в Верховній Раді немає людини, яка буде підписувати ці закони, які ви зараз взагалі, приймаєте? Що в глухий кут. Як будете того, що регламентом, як законом, определяється тільки об'язаність голови Верховної Ради підписувати закони. У нього немає права не підписувати закони. Но если он не делает, еще, то непонятно, еще раз, да. да, то есть в данном случае как бы господин Литвин сейчас сам себя загнал в глухой угол, поскольку даже если брать во внимание законопроект Забарского. Я думаю, что никто здесь не будет Давайте сейчас оспаривать. Давайте зрителям, что минуточку. это новый регламент, новые новая процедура избрания. Новая регламента, по которой возможно переизбрание спикера всего 226. Они... А не было 300. Ну, 300 участили. Если Если учитывать, что к данному законопроекту на нынешний момент по части регламента нет никаких претензий, то в данном случае Литвин Обязан підписати його сьогодні. Наша фракція собрала 150 голосов під поданням депутатським поданням до конституційного суду для того, щоб він роз'яснював пану Литвину його обов'язок і є ли у нього право не підписувати. И все-таки давайте вернемся к законопроекту, который сейчас скоро станет законом, закон по э, языкам. Это в отношении того, знали или не знали, будет голосоваться, не будет, кто кого развел и так далее. Послушайте, э, законопроект принимался во вторник. Да. Как правило, комитеты профильные собираются во второй половине в среду. Почему-то именно во вторник с утра собирается профильный комитет Еваривского. Да. Который рассматривает именно этот документ. Да. И Это решение. Законам. Это не запрещено законом, да. но поймите mm -hmm. разницу, когда но все по и дозры. вдруг, mm -hmm. и вдруг во вторник утром. То есть у меня возникает вообще подозрение, что и Яваривский, и вся оппозиция, и все руководство оппозиции просто знали об этом. Они хотят себя обезопасить от этого и принимают странное решение, имея абсолютное большинство в комитете по вопросам культуры, который еще возглавляет Бутовец Яваривский. решение, что они не будут рассматривать поправки. Они не будут рассматривать поправки. Более того, они предлагают эти поправки рассмотреть целой рабочей группе, которую они на основе комитета хотят создать, из представителей общественности, и, скажем так, заболтать, и затянуть. Но, этот говоря, процесс. Они хотят затянуть процесс. Я Это мы тоже понимаем. Что я, я мы предполагали такой сценарий. Но регламент спасает от вот такого самодурства весь парламент, весь зал, в том числе. Если комитет в течение двух недель не подал подготовленную залу табли, таблицу, правок зал имеет а недели, право когда зал имеет право без решения а комитета две сделать недели? это две недели истекали пятого но так как до пятого мы все равно бы То не есть получили все равно, данную данные но таблицу, это ваше предположение да ну ну подождите было официальное под стенограмму заявление самого государства и решение комитета угу. ребята было решение комитета это же не просто бумажка угу. это документ